Пробник 48 на 48 миллиметров, размер квадратика, глубина 11,3. С одного кирпича получается ровно 4 штуки. И вот такие вот небольшие отходы, пластиночки, маленькие треугольнички. Установил заранее 90 градусов, 45 градусов под углом, закрепил и быстренько, легко все это натачивается. 224 детали для лота 4. Осталось шкурануть, помыть и склеить. Подготовка к армировке перемычек. Сейчас видно, мы разметили, провели разметочку. Сделаем сейчас прорез в каждом кирпичике. И потом все это склеим. 2 ряда. То есть там был первый ряд, это второй ряд. И таких перемычки будет 2 штуки. Работа идет. Прошлифовались кирпичи, прошкурились шкурочкой. Сейчас делаем перемычки. Такие штанги разметили, пропилим, и будет 2 перемычки.